Помните, я жарила кофе, который до этого продержала 2 недели в бутылке из-под вина? И причем было достаточно вкусно. На этом я и не остановилась. У меня как раз уже кофе заканчивается. Вы это точно должны увидеть. В этот раз я взяла не только белое вино, но еще и красное, и еще вискарь. Как вы поняли, мои эксперименты все еще продолжаются. В каждой банке находится по 50 грамм зеленого зерна. Почему 50 грамм? Я жарю в аскерке, и сюда столько помещается. Кстати, сюда еще можно добавить специи: корица, ванильку. В общем, бомбически получается. К сожалению, все в одно видео не помещается, поэтому сам процесс я покажу в другом видео. Подпишись, чтобы не пропустить.